Давайте посмотрим, что вам стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, никого больше не загадывайте. Так, что вам стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит, что к вам стучит, устали, нужен покой какой-то, отдых, перезагрузка какая-то, очень сильная усталость. Причем, знаете, как вот все надоело, все не хочу, до какого-то болезненного состояния можете себя довести. Вам необходим отдых. Гремит. Гремит, какие-то испытания идут. Испытания идут, посмотрим, какого содержания. Что за испытания вам идут? Перемены какие-то идут. И знаете, то, что вы ждете, то, о чем вы думаете, то, что для вас на данный момент не ясно, оно станет ясным. Здесь идут испытания, придет какая-то некая стабильность. Причем, что касательно этой стабильности, вам придется приложить очень много усилий. Где-то, может быть, не совсем честным путем, какими-то обкольными путями. Это не значит, что вы совсем там по головам пойдете. Нет, где-то путем хитрости вы получите свое благополучие. Карта говорит, что перемены по суду идут в хорошую сторону. Вы получите то, что заслуживаете. Свою, как я бы сказала, награду, то, что вам положено свыше. Дверь откроет. Дверь откроет, перемены все-таки идут. Перемены идут, причем неожиданно что-то ворвется в вашу жизнь. Ваша усталость сменится каким-то чувством облегчения, чувством радости. Знаете, такое вот состояние, как будто в детство окунетесь, придет неожиданно, вот так вот, прям ворвется на сердце. На сердце какой-то мужик. Мужик, который в вас тоже влюбленный, думающий о вас. Человек достаточно такой романтичный, как мальчик иногда бывает влюбленный. Но здесь такой, вы знаете, наблюдает за вами из-под тишка, страдалец такой вот, но тихорится где-то. Человек, с которым вы сейчас, возможно, не общаетесь, какой-то кризис произошел в отношениях, но будет встреча с ним. На сердце, под сердцем какую-то помощь ждете какую-то взаимность. Так, под сердцем все-таки стабильности хотите. Думаете о каком-то короле жезловом, таком мужчине энергичном, мужчине страстном. Ну, здесь, в принципе, он должен заявиться. Причем заявится с такими, знаете, предложениями хорошими, потому что он об этом также думает. Что он там конкретно принесет? Стабильность принесет, перемены в вашу жизнь принесет. Но человек немножко хитроватый, это сделать как-то по-дурному. Во-первых, он и без вас тоже страдает, он изводит себя мыслями, ему как немножко не хватает духу проявиться, но он проявится, здесь стабильность ждет с ним. И сердце успокоит вы сама. Здесь такая вся продуманная барышня. Здесь барышня такая, знаете, грузная, мечевая дама. Дама, которая себя где-то изводит. Дама себя, которая в каком-то выборе стоит на распутье дорог. Что будет, как будет дальше. А будет ли то самое хорошее, что я бы хотела. То, к чему вы идете, то, что вам тяжело дается, вы к этому придете. Ну, при условии, что вы все-таки хорошенечко это думаете, вас ждет здесь хорошая стабильность. Сердце успокоит, прекрасная стабильность и какое-то начало хорошее. Какие-то перемены здесь придут. Здесь связаны эти перемены с отношениями с человеком, который от вас ушел, но придет к вам с любовью.